Утра, Этими занимается современное искусство. Вот об этом идет речь. С моей точки зрения и сегодняшняя наша передача посвящена современному визуальному искусству города Одессы. Этот человек не нуждается в представлении. Его следует называть родоначальником, основателем, патриархом современного нового искусства. По аналогии с принятым в рок-культуре понятием «монстры рока», видимо, может быть удостоен звания «монстра украинского актуального искусства». Это происходит по-разному. Стиль и задача не мемуаристика и ретроспектива, но копание, точнее вычищение терминов, понятий и самих основополагающих принципов нового искусства. Шура, расскажи, пожалуйста, что такое феномен современного искусства? Вот ты потратил столько лет своей жизни, я я намного меньше, я не Ройтбурд, не настолько, настолько мифологическая персонаж. Но для меня это осталось. Вот помоги мне прояснить вот нашим телезрителям украинским и одесским, что это такое, что это за мясо, рыба, что чем это едят, что это такое. Ну, начнем с того, что современное искусство как таковое меня не особенно интересует. Стоп. Я решил им заниматься исключительно потому, что, ну, очевидно, в современном мире другой формы существования актуального искусства, не анахроничного не анахроничной его организации. Просто нет. Ни структурно, ни идеологически. Мы находимся в теле. Никакого современного искусства не существует. За... На протяжении 20 века. В процессе естественной эволюции культуры, искусства на Западе оно пришло к определенным формам организации и к определенным формам сама осознание, самоописание, рефлекс... саморефлексии. Вот. Что, чего не было здесь, оно ну, каким-то образом стало сравнивая себя с мировым искусством, как-то стремиться быть структурно, ему как-то структурно соответствовать. При этом на мой взгляд, это происходило достаточно на внешнем уровне, на уровне... Формальном, просто формально. повторение форм. Да. Даже не столько. Скорее, как бы, художники и искусство в целом на всем постсоветском пространстве стали ориентироваться на сложившуюся на Западе систему организации искусства и апеллировать западному спросу, тем самым окончательно утратив какую-то органическую связь с местным контекстом. Я помню, что первая моя персональная выставка в Москве, якою открылась, кстати, галерея Гельман, она произошла в Рездво, католическое Рездво. Что-то в этом есть, потому что мені здається, що я uh, такі uh, роблю виставки, які є різдвяними, вони щось uh, прикрашають. Искусство современное искусство бывшего СССР стало не очень интересным на Западе и не сумело найти аудиторию внутри в своих странах. Я абсолютно согласна с тобой и разделяю твою точку зрения, что ни плагиат, ни заимствование, ни имитация не должны иметь места, должно вырасти что-то органичное. Этими занимается современное искусство. Разумеется, в равной степени бессмысленно как продолжать следовать советской модели искусства, так и пытаться апеллировать к Западу, используя какие-то западные стереотипы. Сегодня есть такое понятие ⁇ мировая культура ⁇ Перед ней стоит определенный круг проблем. Вот и часть художников, живущих в нашем городе, пытаются решить часть этих проблем, скажем так. Единственное, на мой взгляд, путь, на котором может выжить и стать интересным искусство здесь, это понять актуальную проблематику современной культуры. И в то же время с поправкой на понять, как работают эти механизмы, и используя этот инструментарий, работать с местными реалиями, с местными проблемами, с местными стереотипами и удовлетворять этим потребности здешнего общества. Это происходит по-разному. Вот об этом идет речь. Я не желаю этого, этой темы касаться экономико-политической стороны, потому что она просто несостоятельная. Почему? Мы живем в стране Ванессы Ван Мэй под патронатом президента, поэтому мы этой темы сейчас не будем касаться. Но обратим к другому. Это человеческое свойство. Рождаются люди, которые... Тратят на это свою жизнь, они это понимают, они это чувствуют, и вот в них это вот горение передать, и это это просто несчастные люди. Они обречены этим заниматься. Извини, как я и ты. Я чувствовал, почувствовал однажды вкус этого я знаю, что это значимо, и я от этого не откажусь. Оно может изменить формы, оно может быть убогим или не до конца высказано, но это потребность общества. Итак, поговорим о феномене искусства, вот как потребности, что, ну, почему они вот этим занимаются, какую то скажем так, ну, в этой стране. Во-первых, этим занимаются гораздо меньше, чем 10 лет назад. У меня сейчас в мастерской достаточное количество картин, чтобы завести это пространство, но я хотел показать не картины, а некую идею. слово художник и ну, если мы оставим, говорим не по украински не по английски то я художник но это происходит по-разному так требует совет Европы это правило хорошего тона это правило хорошего тона вот э, недавно закончился опять-таки международный экономический форум в Давосе впервые целый день дискуссий крупнейших бизнесменов и политиков мира был посвящен э, тому каким должно быть искусство в 21 веке и как общество должно с этим работать целый день был э, посвящен проблемам искусства э, куда они денутся они отменили смертную казнь они вынуждены будут э, сделать вид что э, их э, и, что им нужно искусство что они испытывают в этом потребности я не понимаю что они в этом не испытывают потребности тем более в таком в том что под понятием искусства понимают цивилизованный мир. Не Ленинский план монументальной пропаганды, а вот и, и не номенклатурное искусство Брежневской эпохи. А то, что мир сегодня понимает под словом искусство, которое прежде всего подразумевает поиск альтернативных моделей сознания, поиск альтернативных моделей реальности, альтернативных моделей мышления. Не полностью согласен. В современном искусстве, возможно, очень интимные, очень приватные, очень нежные, очень тонкие, очень э, какие-то э, действительно частные высказывания. Все без очков говорил Независимое, альтернативное, актуальное искусство Одессы было и остается носителем какой-то зоны свободного творчества, зоны художественной свободы, зоны эм, права художника на эм, Есть. нет такое естественное. Ну, хорошо, чтобы кусочек пережито не нужно. дай бог выполнить хотя бы часть поставленных задач. Стоп, ну, время покажет. С моей точки зрения имя Александра Ройтбурта как монстра современного искусства овеяно несчислимым множеством мифов, легенд, притч и скандалов. Спектр отношений к нему самому от немого восхищения и подражательства до резкого неприятия. Однако сам факт существования феномена и явственный результат деятельности этого человека очевиден.